уже готов к церемонии награждения. Совсем скоро он уже стережет кубки. А тем временем финал совсем скоро. И борьба еще за третье место у нас будет. Что происходит на трассе? У нас тот самый принцип квалификации. Александр Малюкин буквально секунду выиграет Давида Леонова. И оставляет вообще Сильнейший конец сейчас. Финиш! И